Аблязов и чета Храпуновых не уйдут от ответственности, несмотря на политизацию своего статуса. Такое заявление сегодня сделал глава агентства по делам госслужбы и противодействию коррупции Кайрат Кужамжаров. По его словам, Казахстан заключил соглашение о выдаче и возврате активов с более чем 40 государствами. В результате за последние десятилетия 152 из 205 коррупционеров возвращены на родину. Кужамжаров сообщил, что начиная с 2001 года за совершение коррупционных преступлений в стране осуждено свыше 10 тысяч лиц. Среди них 2 экс-премьер-министра, 17 председателей министров и их заместителей, 15 акимов областей и городов, 8 топ-менеджеров национальных компаний и 8 руководителей силового блока, а также генералитет. Продолжают скрываться за рубежом бывшие министры акимы, похитившие из страны свыше 8 миллиардов долларов. В первую очередь это лидеры ОПГ Мухтар Аблязов и чета Храпуновых. Мы уверены, что несмотря на политизацию своего статуса, они не уйдут от ответственности. В результате нашего партнерства с иностранными коллегами каждый сбежавший коррупционер понесет справедливое наказание, назначенное судом.